Зачем себя томить и утруждать? Зачем себе чрезмерно выжелать? Что предначертано, то с нами будет. Ни меньше и ни больше нам не взять. По книге бытия гадал я о судьбе. Мудрец, скрывая скорбь душевную в себе, сказал: «С тобой луна в ночи, как месяц долгой. Блаженствуй с ней. Чего еще искать тебе?» Конечно, цель всего творенья — мы. Источник знания и прозрения — мы. Круг мироздания подобен перстню. Алмаз в том перстне — без сомнения мы. Пей с мудрой старостью златоречивой, пей с юностью улыбчиво красивой. Пей, друг, но не кричи о том, что пьешь. Пей изредка и тайно, в миг счастливый. Ты сегодня не властен над завтрашним днем. Твои замыслы завтра развеются сном. Ты сегодня живи, если ты не безумен. Ты не вечен, как все в этом мире земном. С людьми ты тайной не делись своей, ведь ты не знаешь, кто из них подлей. Как сам ты поступаешь с Божьей тварью, того же жди себе и от людей. Чья рука этот круг вековой разомкнет? Кто конец и начало у круга найдет? И никто не открыл еще роду людскому, как, откуда, зачем наш приход и уход. Все тайны мира ты открыл, но все ж тоскуешь, втихомолку слезы льешь. Все здесь не по твоей вершится воле. Будь мудр, доволен тем, чем ты живешь. О, судьба! Ты насилие во всем утверждаешь сама. Беспределен твой гнет, как тебя породившая тьма. Благо подлым даришь ты, а горе сердцам благородным. Или ты не способна к добру, или сошла ты с ума? Кто мы? Куклы на нитках, а кукольщик наш — небосвод. Он в большом балагане своем представление ведет. Он сейчас на ковре бытия нас попрыгать заставит, а потом в свой сундук одного за другим уберет. Зачем копить добро в пустыне бытия? Кто вечно жил среди нас, таких не видел я. Ведь жизнь нам в долг дана, и то на срок недолгий. А то, что в долг дано, не собственность твоя. Теперь, пока ты волен, встань, поди. На светлый пир любовь свою веди. Ведь это царство красоты не вечно. Кто знает, что там будет впереди. Стебель свежей травы, что под утренним солнцем блестит, волоском был того, кто судьбою так рано убит. Не топчи своей грубой ногой эту нежную травку, ведь она проросла из тюльпаново-цветных ланит. Хоть этот мир лишь для тебя ты мыслишь сотворен, не полагайся на него. Будь сердцем умудрен, ведь много до тебя людей пришло, ушло навек. Возьми свое, пока ты сам на казнь не уведен. Напрасно не скорби о бывшем дне, не думай о ненаступившем дне. Не расточай свой век, живи сегодня, вот в этом небо озарившем дне.
Коль можешь, не тужи о времени бегущем, не отягчай души ни прошлым, ни грядущим, сокровища свои потрать, пока ты жив. Ведь все равно в тот мир предстанешь неимущим. На розах блистанье росы новогодней прекрасно. Любимое лучшее творение Господне прекрасно. Жалеть ли минувшее, бронить ли его мудрецу, забудем вчерашнее. Ведь наше сегодня прекрасно.